Ефір продовжує програма Ракурс. І сьогодні, в рамках цієї програми, ми будемо говорити з депутатом обласної ради Миколаївської обласної ради Станіславом Мартиросовим. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Станіслав, ви вже багато років в політиці. Багато років ви є депутатом обласної ради. Тож цікаво було почути вашу думку стосовно того складу Верховної Ради, яка сьогодні є. Які перспективи роботи цієї Верховної Ради? адже Зараз е, говорять і про те, що, ну, начебто, цей склад ненадовго. Е, початок діяльності ми вже бачимо, який. Тобто ваша оцінка? Ну, надовго этот состав Верховного Совіта, ненадовго. залежить на 99% від того, як ці депутати, новоізвані, будуть працювати. какие законы они будут принимать, как все это будет происходить и что очень немаловажно, с какой скоростью. Но <coughs> я хочу сказать, что э, в этот созыв, восьмой созыв Верховной Рады, он э, на самом деле уникальный, потому что впервые образовалось конституционное большинство, коалиция, которая сейчас создана, это больше 300 депутатов, и это открывает возможность впервые быстро и безболезненно, без каких-то задержек менять конституцию. Потому что мы все знаем о том, что требования Майдана это было обновление власти, президента и Верховную Раду мы уже поменяли на честных демократических выборах. И э, то, что сейчас происходит в Верховном Совете, с одной стороны, и внушает определенные надежды, с другой стороны, конечно, есть опасения, но есть некоторые там некрасивые моменты, как уже отметились с первой дракой. Но тем не менее, драки случаются во многих парламентах, к сожалению. Но драка случилась в то время, когда именно к нашему парламенту привлечено внимание вообще всего мира, скажем так. Э, согласен. Итак, для меня. Ну... Ну, позор. В какой-то какой, в какой, -то какой -то мере, степени. Мере, в какой-то степени позор, но давайте не будем забывать, что вообще как бы история парламентаризма украинского, она очень маленькая по сравнению, там, я не знаю, с британским парламентом, даже с американским, с французским и так далее. Поэтому я думаю, что несмотря на все шероховатости, которые сейчас происходят, несмотря на все проблемы, которые там существуют, я думаю, что все-таки эта рада более ответственна, чем предыдущие рады. И я все-таки верю в то, что мы добьем, ну, она покажет какие-то результаты. В конце концов, инстинкт самосохранения должен сработать, потому что, во-первых, и страна в таком положении в целом, и действительно правильно вы сказали, что все внимание приковано, всего мира приковано сейчас к событиям в Украине, и просто то, как они будут работать, это за от этого зависит их срок полномочий. Полгода, год, два, не знаю. Но дело в том, что ситуация сейчас очень быстро меняется. Настроение людей тоже очень быстро меняется. Люди ждут быстрых перемен, каких-то ощутимых. Поэтому ну, они просто обязаны работать быстрее. Ну, не получится у них, изберем другую раду. Я надеюсь, все-таки на лучшее. Надо дать им времени немножко больше все-таки. Мы не можем жить постоянно в состоянии выбора. Во-первых, это колоссальные затраты, которые, в общем-то, сейчас нужны, ну, я, я, так считаю, нужно пустить совершенно в другое русло. И, в принципе, очень многие называют и эту верховную, и этот состав Верховного Совета, и правительство, это правительством Камикадзе. Почему? Но, да, выборы это вещь дорогостоящая, но, как показывает практика, их отсутствие обходится потом еще более дороже. Есть такие вещи, на которых ну, невозможно экономить. Это фундаментально, если мы говорим о том, что у нас демократическое общество, значит, регулярные постоянные выборы это неотъемлемая часть любой демократии. Да, мы, к сожалению, сейчас не очень богато живем, но тем не менее, еще раз повторяю, лучше потратиться на какие-то выборы, чем потом расплачиваться за их отсутствие. Потому что отсутствие выбора, отсутствие политической и экономической конкуренции приводит к застою, к монополии, ну и приводит к тому, к чему привел режим Януковича. Потому что Янукович сделал то, чего не делал ни один президент до него, он монополизировал все монополизировал экономическую власть в экономике, монополизировал э, политическую власть. Извините меня, когда бизнесмены несут, э, скажем, 20-30% прибыли в виде откатов и других, это можно назвать взяткой. Но когда э, приходят люди на бизнес и забирают 95-97% прибыли, это уже не откаты. Бизнесмен работает ради прибыли. Если он 95% отдает, какой, что, же, что, что же это за бизнес? То есть, выборы, на мой взгляд вещь необходимая, и без них мы не проживем. Вопрос в том, что кажется, что они проводятся сейчас слишком часто. Но мы проходим сейчас, страна проходит такой период. Больше 20 лет у нас как бы существовало государство, существовала независимая Украина. И на самом деле по очень многим признакам, очень на всех законных основаниях можно было применить к этим терминам приставку «квази» квази государство квази независимая Украина. Сейчас мы действительно становимся независимой, и к сожалению за это приходится платить кровью. Но э, история, наверное, не знает ни одной нации, ни одного государства, которые вот после колониального арабского состояния переходили в свободное и не пришлось за это заплатить кровью. Вопрос, какой кровью и чем это закончится. Я надеюсь, что закончится лучшим. И опять же, ситуация и настроение очень сильно меняются. Давайте вспомним рейтинг президента. В мае и рейтинг президентской партии в конце октября прошло совсем немного, а разница, там, если я не ошибаюсь, почти в два раза меньше. То есть люди хотят быстрых решений, люди хотят быстрых, качественных каких-то пере перемен. Это касается свободы ведения бизнеса, это касается и местного самоуправления. И <coughs> почему называют и парламент, и правительство, и ценю как и Микадзе, потому что. Ошибиться, каждый может ошибиться. Цена ошибки будет очень большой. Но опять же во всех нормальных демократиях, если правительство ошибается, если не удовлетворяет чаяниям людей, оно уходит в отставку: в этом нет ничего страшного. Ну, а что мешало проводить какие-то существенные реформы? Я понимаю, ситуация в стране такова, что говорить о чем-то глобальном ну, может быть не время еще. Но тем не менее, что мешало проводить какие-то серьезные реформы. До выборов, если мы все говорим о быстрых решениях, что мешало провести реформы, ну, например, так как это сделала Грузия? Грузия провела, если я не ошибаюсь, полную перезагрузку и президентские, и парламентские выборы. У нас, у к нас со... же существенно ничего не изменилось. У нас, к сожалению, ну, мешал в том числе и старый парламент, который ну, однозначно не был готов на на принятие каких-то законов. И мешает ситуация в стране. Все-таки Грузия была, когда проводила реформы, она была бедной страной, но она не находилась под агрессией под воздействием внешней агрессии. Это, это тоже нужно признать факт. И колоссальные ресурсы сейчас тратятся на на отражение этой агрессии. И очень многие люди, продуктивные люди, энергичные, которые могли бы найти себя в государственном управлении, в бизнесе, они просто взяли оружие в руки и пошли на фронт. Это тоже факт. Хотя, конечно, соглашусь с вами, что процесс немножко старта немножко затянулся. Надо стартовать. Ну, то есть вы считаете, что в принципе этот парламент он будет результативным? По я мере, надеюсь это. на это. Я, а. скажем так, даю все-таки больше процент, что будет результативным, нежели наоборот. Какой работы вы ожидаете от николаевских депутатов? В общем-то и создана группа Николаев в Верховном Совете, и в нее вошли не только николаевцы, насколько я знаю. Вот как вы оцениваете, на, скажем так, наших людей? Там? Ну некоторых из них я знаю и и раньше с ними общался. Это Игорь Бриченко, это Рас Кремень. Оцениваю создание такой группы только же только положительно. И я надеюсь, что это будет ну немножко больше, чем вот было раньше, просто выбивание каких-то бюджетных дотаций из государственного бюджета под конкретное там, ну, я не знаю, как, как привести пример, перед выборами заасфальтировать внутри, внутриподъездные, внутриквартальные проезды, и преподнести это, причем на это выделяются деньги постановлением Кабмина, и но ну, все это преподносится как э, личный, вклад. личный вклад конкретного народного депутата, но он уже не депутат народный. Но ну, тем не менее, я надеюсь, что хотя э, заасфальтировать проезды это тоже хорошо, но э, надеюсь, что будет не только это, вернее, не сколько это, а будет то, что в общем-то как бы как народные депутаты, они должны работать в общегосударственном поле, потому что нужно. Менять правила игры не только вот конкретно для Николаевщины, а вообще в целом для Украины и как для Николаевщины, как составной части Украины. Я думаю, что они будут, что в этом плане они будут работать, ну и учитывая, конечно, специфику нашего региона, это то, что мы транспортный центр, то, что у нас регион аграрный, и тут тоже очень много работы, дабы эти отрасли развивать, уже существующие, потому что это, это деньги, это рабочие места, это прибыль, это налоги, это, это жизнь. Ну, если говорить о правительстве, как вот ваше отношение к тому, что в правительстве есть несколько человек, которые только получили или получат украинское гражданство? Уже получили. Уже получили. Ну вот ваша оценка, правильно ли это или нужно искать людей в Украине все-таки для того, чтобы эти должности? Занять? Ну, безусловно, хотелось бы, хотелось бы, чтобы это были исключительно украинцы граждане Украины, которые родились, выросли и э, знают и живут в Украине. Но дело в том, что, э, ну, может быть, менталитет у нас такой немножко еще, э, ну, не знаю, не то, что неправильный, но дело в том, что... Как бы и коррупционные связи, кумовство, и сватовство, они настолько пронизали, они настолько пронизали, они никуда, не они никуда не делись. Эти люди от всех этих вещей формально независимы. Да, они как бы вот только получили гражданство и, в общем-то, это не их страна. Но, э, тем не менее, эти люди не совсем слоны свалились, они уже себя зарекомендовали. И вот, может быть, я думаю, что президенты, и правительство и коалиция исходили из тех соображений, что эти люди вот независимы от всех этих связей и, в общем-то, свободны в свободных своих действиях. И это даст в развяжет им руки в осуществлении каких-то действительно радикальных реформ. Но я думаю, что тогда нужно к ним представлять очень серьезную охрану. Если да, у нас то поменять... есть это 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 эксперимент. Мое отношение, то есть это палка о двух концах. С одной стороны, да, развяжет им руки, с другой стороны, они как бы не чувствуют может той связи, как бы вот мы с вами может быть чувствовали, поскольку мы тут родились и выросли в Украине, мы украинцы. Но посмотрим, что это эксперимент. Надеюсь, что он будет успешным. Реформы должны быть не только эффективными, но и жесткими, чтобы переломать систему. Тоже то правоохранительные органы те же. Это вот решение вот, должно вот, быть вот, жестким. Вот поэтому один из замов главы МВД это вот представитель, скажем так, Грузии. Поэтому министр охраны здоровья тоже представитель Грузии, потому что именно реформы грузинские в сфере полиции, внутренних дел и здравоохранения всегда приводятся как самые такие яркие, самые показательные, самые успешные. Ну, мы поговорили о том, что... Поменялся состав Верховного Совета на местных уровнях, составы э, Советов еще те же. Нет. Еще да. те же. Да. Есть ли смысл переизбирать и когда, как быстро нужно это делать по-вашему? Ну, по существующему закону, э, в любом случае, выборы очередные в местные советы должны быть не позже октября следующего года, 15 -го года. Э, в принципе, э, есть... Можно и переизбирать раньше, но при одном условии. Мы, как бы тоже одно из требований Майдана, и это назрело, это так называемая децентрализация. Это о чем говорил и президент, и говорит коалиция, это создание исполнительных комитетов на местах, это увеличение полномочий и каких-то бюджетных отчислений именно на местные уровни, чтобы больше денег оставались, чтобы в конце концов у регионов появился стимул зарабатывать. Потому что система сейчас построена так, что если регион зарабатывает, то стимула нет. И если не зарабатывает, тоже он получает дотации. То есть, грубо говоря, нужно менять полномочия местных советов. Те депутаты, которые были, они избирались на старые полномочия. Новые будут избираться на новыми. А этих изменений, эти изменения нельзя сделать без изменения конституции. А это все-таки по действующей конституции э, достаточно. Ну на, на первой сессии принимаются э, предварительно э, изменения, потом должна быть экспертиза Конституционного суда, и на следующей уже конституционным большинством депутаты должны изменить эту конституцию. То есть это момент, который требует времени определенного. И э, если депутаты, опять же, коалиция не будет э, заниматься какими-то чварами и выяснениями отношений между собой, то как раз к осени следующего года эти изменения можно вполне нормально, без овральщины сделать, нормально обсудить их в обществе, и уже осенью следующего года выбирать новые составы местных советов уже под новые полномочия. Ну, вы депутат областного совета, хотелось бы, конечно, узнать, что происходит сейчас вот внутри, каковы планы и каким-то образом состав рабочих групп, состав фракций будет меняться, переформатироваться. Что ждет нас? Внутри, областного, внутри областного совета сейчас происходит праздник демократии, потому что сейчас там свободно все выступают на сессиях и свободно создают и перемещаются из разных фракций и групп. Если я не ошибаюсь, сейчас 5 или 6 фракций и групп, и треть депутатского корпуса являются формально позафракционными, не ходят ни в одну фракцию. Я скажу, что сейчас, сейчас начинается формирование новой депутатской фракции или группы, мы еще окончательно не приняли решение. Эта группа создается на базе тех э, депутатов, которые раньше заш зашли в облсовет от Батьковщины, от фронта ЗМИН, потом объединились э, во фракцию Батьковщины и сейчас э, большая часть из них перешла в партию Народный фронт. И вот на базе, не только, но на базе этих депутатов сейчас идет процесс создания новой фракции Новой группы. И мы туда э, будем привлекать не только тех, кто прошел там, от Батьевщины, от Фронта Змин. Мы будем привлекать туда разных депутатов, потому что э, да, большинство депутатов было в партии регионов, и э, некоторые из них ну если говорить грубо, замазались так, что не отмоются до конца жизни. Но тем не менее, мы знаем, что есть депутаты, которых фактически заставляли под угрозой ликвидации их бизнеса, под угрозой ликвидации их предприятий, в том числе и государственных просто вынуждали приходить во фракцию партии регионов, но тем не менее они как бы ну, неодиозные и не засветились. Поэтому таких депутатов, которые неодиозные, которые не запятнаты в коррупционных схемах, даже несмотря на то, что они были в партии регионов, мы будем привлекать. Но по каждому депутату э, подход будет строго индивидуальный. Главное, то есть конкретно смотрим человека, его дела, его слова, и если нет Такого о том, о чем я говорил, то в принципе можем рассматривать вопрос о вхождении в нашу фракцию или группу. Ну, вот, это вот то, что сейчас происходит. Не исключено, что я знаю, что сейчас еще одна фракция формируется под брендом оппозиционного блока. То есть, сейчас идет какой-то нормальный более-менее процесс. Люди не так как раньше, загнанные в стоило, а расслаиваются по интересам, по убеждениям. Я думаю, это нормально, так и должно быть. Это парламентаризм на, на местном уровне. Вот это одна сторона процесса, и вторая сторона, вторая сторона того, что происходит в областном совете, это, поскольку Тарас Кремень стал народным депутатом, так, как кто бы, будет главой? Ну, главой будет тот, кто наберет 49 голосов в зале. Вот. Я не могу сейчас, я, я не, не, не оракул, не могу сказать, кто будет главой. Называются разные фамилии, разные кандидаты. Но я думаю. Например. Ну, например, называется в прессе звучало, что претендует на должность главы Козловский депутат. Mm -hmm. Называлась фамилия Оксаны Янишевской. Еще другие фамилии. Разные фамилии называются. Я могу сказать только, что кого... в общих чертах, что это должен быть, на мой взгляд, человек-профессионал, который имеет хоть какой-то опыт работы именно в исполнительных структурах, связан с, местным, связан с местным самоуправлением, желательно. Этот человек должен быть нормальным, взвешенным, в какой-то степени фигурой компромиссной среди существующих фракций и группы депутатов. Ну и, естественно, не запятнаны там в коррупционных скандалах и не одиозны из представителей бывшей власти. А фамилию, ну вот на ближайшей сессии мы Когда... узнаем. Когда она будет? Я думаю, до конца года. Уже будем знать, да. кто станет главой областного совета. Да. света. Что ж, Станислав Викторович, на жаль, наш час вышерпан, но Я дякую вам за Вашу думку за ваш погляд на ту ситуацію, яка сьогодні є в Україні і в Миколаївській області зустрінемось в ефірі. На все добре. Дякую вам, на все добре.